Возьмитесь за руки, друзья. Сегодня ссориться нельзя. Зовите ваших пап и мам и приходите в гости к нам. Здравствуй!
принесла на Новый год, и каждый раз утекают ее наряд. Ты свежий слеснула светлую, несла в нашу комнату светлую, расплавила иглы смолистые, зажглись огоньками искристыми. На ветвях твоих игрушки и фонарики горят, когда за цветные хлопушки будто разные висят. Ты пришла на радость детям, Новый год нам вместе встретим, дружно песню заведем, весело плясать начнем. Thank you.
Thank you.
девчонки и мальчишки кружат издавна со мной. Я люблю мороз и ветер, не метелицу зимой. Я люблю колючий иней, мне без туза жить нельзя. Дед Мороз мне выбрал имя. Как зовут меня, друзья? Снегурочка! Здравствуй, Снегурочка. Посмотри, какой волшебный клубок подарила нам госпожа Метелица. Как я рада, что мы вместе отправились в царство Дедушки Мороза. Спасибо тебе, госпожа Метелица, за твой волшебный клубочек. Мы с ним быстро верную тропинку найдем. Thank you.
в камзолі і вдриск сапоги. За дому цілого голова, ай два, ай два, ліву, ай два, праву. Дом по дорогі ступало, а то, що ветер в карманах, так это пустяк, ведь главное дело, что живо. Куда иду, я не знаю, дорога сама меня приведет куда-нибудь. Ай-два, ай-два, левый, ай-два, правый. Так бы я, братцы, шел и шел, а то, что ветер в карманах, так это пустяк. Yeah.
Дедушке Морозу. Ну, это дело поправимое. Пощупать.
добрая волшебница. У нас только одно желание, чтобы злая вьюга-холодюга стала добрая. Вьюженька за вьюженька, а то она опять злых дел натворит. С удовольствием помогу я вам. Лети, лети, цветок, через запад на восток, через север, через юг, возвращайся, дело в круг. Лишь коснешься ты земли, быть, по-моему, вели. Хочу, чтобы здесь и сейчас появилась вьюга-холодюга. Вот, вот со мной произошло. Вы меня, друзья, простите, что была я такая плохая перед вами, столько плохих дел сделала. Я очень рада видеть вас сегодня в этом зале. Вот смотрю на вас, вы радуетесь, веселитесь, а я совсем одна. Только и знаю, что пургой всех заметать и ветром завывать. Мы, конечно, очень рады, что ты теперь совсем другая, не злая и не коварная, добрая вьюженька за вьюженька. Но праздник нужно продолжать, а Дедушки Мороза все нет и нет. И елочка наша не засверкает яркими огоньками. Ну тогда пришло мое время совершить волшебное и доброе дело. Конечно. С ветром, вьюгой и морозы мчится Дед Мороз седой, машет длинными руками, сыплет звезды над землей. Нарядные, привели родителей своих, пусть тоже попразднуют, хорошо. А
А почему у вас елочка не горит? Почему она у вас не светит? Рука грустная стоит. Да. Мы надеялись на твою помощь, Дедушка Мороз. Ну ладно, раз надеялись, то помогу. Сейчас что-нибудь придумаем. Знаю я тут одно заклинание волшебное. Скажу: елка, елочка, проснись и огнями загорись! Что-то не вышло у меня. А, я понял, ребят, так это ж вы должны произносить заклинание, правильно? Да. Давайте разучим. Елка, елочка, проснись и огнями загорись! Не горите. Почему не горите? Вы родители. Я понял, конечно, это же родители должны сказать. А то привыкли. Привыкли, все за вас дети делают. Пришли посидеть, значит, посмотреть, поснимать. А ну-ка, убирайте свои гаджеты, давайте. Елка, елочка, проснись и огнями загорись. Ура! На следующий момент случился. Ну что? Что мы делаем дальше? Дедушка Мороз приглашает всех в хоровод, правильно ведь? Да! И вокруг меня обязательно хорошо, чтобы я был в центре. Вот этой верхушке заморозишься, понятно? Ну, все, я готов. Показали мне.
справились с заданием. Да, слушайте, а я здесь не терял рукавицу. Не видели рукавицу? Где ты терял? Где потерял? Вот моя рукавица, дедушка Мороз. Эй, отдай ее мне. Определитесь, что у вас там. Вот она. Ага. Улыбнись, весели, догоняй поскорей. Вот она. Клоками повисла на суках дубов.
волнистыми коврами, среди полей, вокруг холмов, бригад с недвижной рекою сравняла пухлой пеленою. Блеснул мороз, и рады мы проказам матушки зимы. Банцульков, детство, вот моя деревня, вот мой дом родной, вот качусь я в санках по горе крутой, вот свернули санки, я на бок, хлоп, кубарем качусь я, под горы сугроб, и друзья, мальчишки, стоя надо мной, весело хохочет над моей бедой. Все лицо и руки залетим не смех. Нет в сугробе горя, а ребятам смех. А он животу забудет. Сергей Есенин, береза, белая береза. Под моим окном перенакрыла снегом точно серебром. На пушистых ветвях снежным кормой распустились кисти белой бахромой. И стоит береза в сонной тишине, и горят снежинки в золотом огне. Дерево, обходя кругом, обсыпает ветки новым серебром. Тоже актриса. Ребятки, вы такие талантливые, что я прям диву даю. У меня 10 талантов. 10? Хорошо, что не 15. Ну что? 15. О, тогда я, ребятки, вы показывайте свои таланты. Показывайте. А мне уже пора идти. Что такое? Где подарки? Ждет их детвора. Так. А я их не дарил? Где ж они? Ну, вот как раз. Что же делать нам сейчас? Уже поможет нам. Интересненько. А я их точно не дарил? Нет. Так. А время бежит. Бежит. О, я знаю, мне минутки, уже... Помощники наши. Помощники? А куда же они побежали? Подарки? Конечно. О, я их там оставил. А минутки все видят? Очень. Ой, какие. Спасибо, минутки. Спасибо, мальчик. Ребятишки, минутки. Я их думал, где оставил, а как там оставил. Ну что ж, ладно, спасибо, будем дарить. Минутки. Будем дарить сейчас. Держите. Да, сейчас. О, спасибо. Вот, помогайте, Гурочка. Вот. Ой, это всем мы дали, да, вот такие? Держи, моя хорошая. Держи. Yeah.
потихоньку, потихоньку, не сказавши никому. На полу следят, и соседи не разбудят, угощений не сидят, голова болеть не будет. Ну, конечно, встретить праздник можно дома одному. Только грустно почему-то, и понятно почему. За окошком все темней, тучи мрачно в небе бродят. Если в доме может, уже покатаемся уже? Под смех ребячих стаи на речке лед не тает, а люди пробегают, пряча нос в воротники. Всем дома не сидится, и смех как снег искрится, когда играют салочки веселые коньки. Ой. Thank you.
родительского теплого гнезда. Прости.